Что будет, если дождь будет идти вечно? На нашей планете 35% людей страдают от нехватки воды. Но через пару дней пресной воды станет больше на 15%, и всем людям будет хватать воды. Нам придется перейти на рисовую диету, так как рис растет во влажной среде. Людям придется перебраться на водяной транспорт. В основном это будут самодельные плоты, потому что гидроциклы будут стоить как дорогие автомобили. Но, скорее всего, нам не удастся выжить, так как у нас нет способности жить под водой.